Я стою у шоссе, надо мной повис пыльный зной. Мне б махнуть да уехать, на подножку скачив, только я. Обелиск, у обрыва последняя веха. Прикрывая отход в том бою в круговой, я кричал лейтенанту Сереже: «Ты мою не бросай, если что-то со мной!» Он в ответ: «Обещаю, не брошу!» Я остался. Нас всех наградили потом. Честь по чести, живых и убитых. Им на грудь ордена, а мне парочку тонн уходящего в небо гранита. И опять автомат на гранитной груди. И опять, как тогда, перед боем. Тишина позади, тишина впереди. Значит, снова один в поле воин. Приезжала жена, часто, к слову сказать, чтоб побыть тут хоть самую малость. И уйти, вытирая сухие глаза, за войну слез у баб не осталось. А потом, как-то раз, вдруг пришла не одна. Все бывает, я знаю, но все же. В том, кто был рядом с ней, я узнал: вот тена моего лейтенанта Сережу. Потому как смотрела она на него, так знакомо, скажите на милость. Догадался я вмиг, догадать тут чего. Промеж них все давно получилось. Постояли они и, обнявшись лотком, побрели в придорожную осень. Обязательно был лейтенант мужиком. Обещал ведь, не брошу. Не бросил.